Короче, мы идем на какой-то стрёмный склад. Снимать фильм ужасов. Телефонная смс. Все, мы на месте. Причем здесь телефон? Все остальные уже здесь. Ну как, ты на Байкале был? Я не был. А ты? Да, на боксе с Байкала. Вот я когда уеду, пришлю тебе смс. Погнали, погнали уже, а? Погнали. Да. Короче, первый день. Первый день съемок фильма. Происходит как в двухканале. Никто ничего не готов, наверное. Ну, лично я ничего не учил. Один чел не пришел, приколитесь. Зимой снимаем летнюю сцену. Да. А есть софтбокс с теплым светом? Он у тебя, блядь. Что? Да. А у меня холодный. Так, блядь, на него ниточку. Блядь, ниточку специально ткань. Накладываешь, и вот тебе теплый свет. Что там нужно делать? О, боже мой! Тихо! Вплотную подкрадываемся к редкой особи, которая обычно прилизывается, когда никто не видит. Эта особь водится только на заброшенных складах. Каково ваше мнение о сложившейся ситуации сейчас? Я чувствую себя... Естественно. Да, нет, я чувствую себя распутной. Распутный? Я готова сниматься во всем. Ну, кстати, ни хрен отличишь, кстати, с девочкой. В смысле? Короче, я сейчас приехал к Алисе, и мы собираемся ехать в приют. Приют же? Питомник. Ну так же животных. Короче, мы собираемся ехать в приют, в питомник для животных. И там будем помогать всяким животным. Это Алисина идея, она у нас благодетель. Плотный бас нас опять заставляет прыгать. Мне нравится твой выбор. Играем, но я хочу летать, расправляя крылья и так высоко над миром, чтобы не достать. Плотный бас нас опять заставляет прыгать. Мне нравится твой выбор. Я хочу летать, расправляя крылья и так высоко над миром. Небо светит одиноких сердца. Тучи снова плачут, кто-то перекрасил облака. Дождь из белого вина, я пьянею на глаза. Видимо, невидимо, дело все в чудесах. Время без забот тихо опустилось за горизонт, а за ним и новый снежный ком делами накрывает с головой. Слышь, горы факели, горы факели, горы факели, но если держишь шаг, никаких потерь, просто наступает время. Время разложить эту жизнь по местам. Волны факели, могут и свалить. Это второй съемочный день. Владимир, Максим, Пирожок. Ждем Руслана, он уже где-то здесь. X gon' give it to ya. Fuck, wait for you to get it on your own. X gon' deliver to ya. Knock, knock, open up the door, it's real. With the non-stop pop out from stainless steel. Go hard, getting busy with it. But I got such a good heart that I make the motherfucker wonder if you did it. Нормально, пусть работает. Смысл толкать? Да, конечно, нахуй, дома не должны. Пацаны, едем. Лех, ты тебя просто заглушил? Все, тормози. Тормози. Вот это становится, ты можешь посмотреть. Тихо. Ты что, блядь, творишь? Мы... Я вырублю, смотрю. Ну, телек выключи. О, кстати, пусть он сделает такой, типа, жрет и И яблоком тебе кинул. пацаны, ёпта. Нет, стой. Что, он такой? Не мотай. Стой. Подойди, короче, иди за Иваном. Вот давай ты будешь идти за Да, с Иваном. музыкой.